Всем привет, друзья! Хочу поблагодарить Сергея и Санька. Спасибо вам. И отдельная благодарность Грифону. Спасибо тебе за поддержку. Буду продолжать в том же духе. Также покажу скрин донатов с прошлого видоса, который забыл поставить. Прошлый выпуск закончился на том, что Такемичи развлекался вместе с Сенджу в парке развлечений. После на Такемичи напали ребята. Один из них выстрелил, но промазал, и во второй раз его выстрела пришел Дракен на помощь. Ну что ж, давайте узнаем, что было дальше. Погнали! Ливень продолжается. Майки стоит и смотрит в окно. Коко сидит за ноутбуком и спрашивает Майки, что-то случилось? Майки отвечает, вот это ливень, у меня плохое предчувствие. Возвращаемся в парк развлечений. Кто-то кричит, люди озадачены, что это было. Люди говорят, что там подстрелили человека, они ошарашены и начинают понемногу уходить из парка и просят не идти в то место, откуда произошел выстрел. Там был Дракен, Такемичи вместе с Сенджу и ребята, которые напали. Тот парень, который стрелял, лежит на земле. Видимо, Дракен ударил его. Он встает с земли, и они все сваливают оттуда. Ребята в удивлении. Такемичи благодарит Дракена. Дракен пинает пистолет, он отлетает. Дракен говорит, что у них хватило смелости атаковать таким опасным оружием. Такемичи зовет Сенджу и спрашивает, как она. Не поранилась? Сенджу отвечает с удивлением, что все нормально. Ливень все продолжается. Такемичи спрашивает, почему Дракен пришел сюда. Дракен отвечает, что Инуи сказал ему, что за ним ведется охота. Такемичи заинтригован. Дракен говорит, что у него дома сказали, что Такемичи будет в парке. Такемичи удивлен, что эти ребята пришли за ним. Дракен говорит, что это были детишки Рокухары. Такемичи удивлен это слышать. Дракен говорит, что Такемичи большая шишка, если взглянуть на его титулы. И тем самым Рокухара побоялась после того, как он вступил в Брахман. И Такемичи понимает, почему они в итоге прибегли к огнестрелу. Дракен, немного подумав, говорит, что скорее всего битва трех небожителей не закончится как драка детишек. Они связаны с теневым бизнесом, и компании инвестируют в них. Они смотрят на все иначе, их глаза затуманены. Такемичи ближе подходит к Дракену и говорит, что же будет дальше. Дракен говорит, что возможно Майки уже предвидел такой исход. Такемичи обращается к Дракену и говорит, что это только между нами, но походу я могу видеть отрывки из недалекого будущего. Дракен удивился этому. Такемичи продолжает и говорит, что в будущем, которое он видел, Сенджу прикрыла его и умерла, а он избежал это ужасное будущее. Сенджу не понимает, о чем они там шепчутся. Такемичи говорит, что все благодаря ему. Одним действием Дракена они изменили будущее. Дракен призадумался и принял это. Он, улыбаясь, говорит, что рад. Сенджу говорит им, что им тоже пора валить, ибо не хочется привлекать к себе лишнее внимание. Такемичи согласен с ней, и они убегают. Такемичи оборачивается и зовет Дракена, а Дракен не сдвинулся со своего места. Дракен обращается к Такемичи и просит передать Майки. Такемичи не понимает. Дракен просит передать Майки, чтобы он не сильно лез из кожи вон ради других. Такемичи отвечает ему, «Ты чего это? Сам ему об этом скажешь». И Дракен падает. Такемичи в удивлении. Дракен, лежа на спине, говорит, «Я все. Это все, что я могу сделать». И те самые 3 пули, они попали в Дракена, и они уже начали кровоточить. Все застыли на месте. Дракен лежит и видит огромное количество падающих капель. Дракен ничего не слышит, рука его не слушается. Для него небо размытое. Такемичи зовет Дракена. Такемичи в ужасе, а Дракен спрашивает его, «Что такое, Такемичи? Какое-то ужасное лицо у тебя». Такемичи позвал скорую, а Сенджу пошла за носилками и просит не переживать его. Они обязательно его спасут. Дракен, смотря на него, призадумался. У Такемичи дрожат руки. Дракен смотрит в небо и говорит, «Вот как, похоже, я умру». Он все продолжает истекать кровью. Такемичи плачет и говорит, «О чем ты говоришь? Не говори такие вещи. Наступит завтрашний день, и мы даже не вспомним об этом. Ведь так, это все-таки ты, Дракен». Он обращается к Такемичи и просит, чтобы он не винил себя.
И Дракин говорит, что это случилось не из-за того, что ты вернулся в прошлое. Я сам решился на это. Ты дал мне жизнь, а я отдам ее за тебя. Такемичи плачет от его слов. Дракин спрашивает: понимаешь, о чем я? Такемичи отвечает, что да. Дождь льет, не прекращая. Дракин начинает рассказывать: когда был в младших классах, я часто дрался и проигрывал. Такемичи удивлен, что такой, как он, проигрывал. Дракин продолжает: потому что я постоянно дрался с теми, кто был старше меня. После сражений я валялся на земле и точно так же смотрел в небо. Резко становилось пофиг на все. Я чувствовал облегчение. Такемичи понимает, что это за чувство. Дракин говорит, что Майки не знает, какое небо после поражения. Такемичи не понял. Дракин продолжает: так он ведь ни разу не проигрывал, в этом и есть проблема. И Дракин обращается к Такемичи и говорит, что любит Майки. Он любит его за то, как он всегда пытается все удержать на своих плечах и как он пытается справиться с этой ношей. Он наблюдал за его спиной и харкается кровью. И поэтому Дракин хотел что-то сделать с этим. Эти слова тронули Такемичи. Дракин просит Такемичи выслушать его. Он спрашивает: можно мне сказать заезженную вещь? Такемичи согласен. Дракин просит позаботиться о Майке. И у самого идут слезы. Такемичи принимает его просьбу. Он уже все понимает. Приехала скорая, и Дракина увозят. Медики сдерживают Такемичи, чтобы он не лез. Сэнджу плачет по Дракину. Он лежит и идет отсчет 3, 2, 1. И тьма. 1 января 2005 года. Первый байкерский отрыв в году. Ребята несутся на байках. Дракин спрашивает Баджи, как закончились разборки с Олимпом. Баджи отзывается и отвечает, что этим ложкам хватило только первого отряда. Да, Чифу это подтверждает. Он говорит, что они начали докапываться до Баджи, и в итоге он сорвал с них одежду и избил их. Дракин просит его быть осторожней, ибо Чифу голову сносят от приказов Баджи. Дракин спрашивает: а что там с Нитро из Акасаки? Улыбашка говорит, что они давно уже в могиле. Злюка это подтверждает и говорит, что Улыбашка переборщил, а он изо всех сил пытался остановить его. Паян говорит, что свастоны стремительно растут. Пачин согласен, так как у них самый сильный босс. Хаккай спрашивает: за последнее время Майки стал еще опаснее, да? Митсу это подтверждает. Дракин говорит: лицо свастонов, непобедимый Майки. Согласны? Митсу говорит, что у него такое чувство, будто Майки от них немного отдалился. Ему аж грустно становится. А Хаккай сзади говорит, что у него все еще есть он, напоминая о себе. У Дракина нет такого чувства. Майки обращается ко всем и говорит, что они плетутся как черепахи, так они не успеют до рассвета. Над ними открытое небо, полное звезд. Они пришли в то место, куда хотели. Баджи холодно и дает приказ Хаккаю и Чифу, чтобы они сгоняли в магаз и купили что-нибудь, чтобы согреться. Кто-то говорит, что сейчас всего 4 часа и спрашивает, во сколько рассвет. Они стоят около берега и мерзнут. Кому-то уже пофигу, а Дракин побежал и зовет всех. Они говорят: а почему 5-й отряд не с нами? Мучо ездит только на тачках. Я точно порешаю этого старика. Кто-то ответил: Улыбашка, следи за языком. Хаккай с Чифу вернулись с покупками и спрашивают, чем они там занимаются. А они бегают по пляжу. Они рады видеть Чифу и Хаккая. Они все вспотели и подустали. Митсу замечает, что уже светлеет. Дракин замечает, как Майки стоит на пирсе. Дракин подходит и спрашивает: ты как, Майки? А Майки начинает видеть рассвет. Паяну нравится. Это первый рассвет в году. И будет Пачина. Майки будто хватает солнце и обращается к Дракину. Я не могу ухватиться за весь мир. Дракин согласен и говорит, что в этом году у них будет господство над всей Японией. Это все были последние воспоминания Дракина со свастонами. И он говорит: я иду к тебе, Эма. И душа Эмы уносит Дракина. Ну, я не особо хочу в это верить, что Дракина не стало. Возможно, медики что-то успеют сделать. Или он попадет в кому. В любом случае,
такой значимый герой не может навсегда покинуть историю. Или даже если он ушел, то с Такемичи должно что-то случиться, и он вернет многих к жизни. Хотя, если Кену Вакуи стало на все пофиг, и он изначально имел представление о конце, то он в полном серьезе может сделать грустный конец данной истории. Потому что мне, если честно, трудновато представить счастливый конец без Дракена. Но чтобы Дракен был счастлив, то Эма должна быть жива. Поэтому как минимум двое должны быть живы для счастливого конца. И одна из моих догадок, если Майки снова станет триггером для Такемичи, и он вернется снова в 2006 год. А если все пойдет по грустному сценарию, то все ключевые герои должны умереть, кроме Такемичи и Хины. Но и парус Вастонов останется. В общем, надеюсь на счастливый конец, как и вы. Ну а на этом все. Не забывайте подписываться, ставить лайки и оставляйте свои комменты, какой счастливый конец вы бы хотели. С вами был Vision Manga. До скорой встречи!